Всем привет! Вы на канале Еда на каждый день. Сегодня я расскажу вам, как я готовлю курицу в микроволновке за 15 минут. Когда нет времени, очень спешим, нужно быстро приготовить. И этот рецепт курицы идеален для таких случаев. В специальную посуду для микроволновки кладем 4 куриных голени. Добавляем столовую ложку майонеза. Приправа для курицы. И соль. Выставляем мощность 100 на 15 минут. Курица готова. Подписывайтесь на мой канал, если еще не подписаны. Здесь будет много интересных рецептов. Также ставьте лайк, если вам понравился этот рецепт.